Oh, hey, Vika. Hey. It's been a while since we went to Aunt Galia's place. Yeah, right. Let's go. Let's go now. Распустится первый весенний цветок, и я загадаю желание попроще, и перекрестившись, взгляну на восток. My windshield has been bombarded with butterflies. Look at that. It's crazy. On our way to Aunt Galia's village, we made a stop in Yulduz. It's a small Tatar village. My region of Russia, the Urals, had a huge problem with wildfires. For example, this Tatar village completely burned down. And I'm gonna show you some video footage of it now. And Russia did not do a good job of putting out those fires. You know, like the place where my parents live, they still have to suffer from that smoke coming from the wildfires. But this village was completely destroyed. These wildfires burned through 8,600 square kilometers of forest since the beginning of the year. In 2021, it was even worse. And it happens every year, pretty horrific. All right, guys, we're back to the village, and it's gonna be a fun weekend. Now, you might be wondering, where's Lana? Hey, Lana, do you wanna go to Aunt Galia for the weekend? You know, I think I had too many cookies. I'll join you next time. Say hi to Aunt Galia. All right, whatever you say. I'll see you on Monday. Okay, bye-bye. Че, Вика, соскучилась по собаке? Угу. Ну, она же его привезла. А-а-а, тихо-тихо. Мишку зачем утащили, девочки мои хорошие? Ну, вставать надо. Кого будем кормить? Цыплята, цыплята у меня тут мали. Бегите. Давайте, ешьте, ешьте, давайте. Опять всю зарыло. I find it heartwarming that in a village of just 900 people, they have a choir and a community center where people can come and play ping pong and pool, visit a library and socialize. This keeps the community together. Ah, а у вас двойка будет сегодня, нет? Во сколько? Ага. Часов 8, да? Our favorite bridge has been dismantled, and now we have to find different ways to get to the meadow. See, this is what it looks like. Wow. How am I supposed to walk on it? I mean, I guess you can, but it's so dangerous. Plus, we have a dog. Привет. Тебя как зовут? Антон. Поехали. Поехали по деревне. Покатаемся. Мы до конца деревни пойдем и в поле.
And now we have come to the end of the village. And now it's going to be a beautiful meadow, beautiful green meadow. You're absolutely going to enjoy it. Oh, there's a bunch of sheep right there. You guys are probably going to recognize these farmers because they were in one of my previous videos. We decided to visit them again because their farm is just so impressive. Сейчас дождь будет, да? Уже дождь. А, уже дождь. Это девочка тоже. Это девочка. Ага. Ух, мухи, мухи. Там с маленькими еще больше мух. Где? Тебе не надо, ты Вики назвала. Привет, корова. Привет, малыши. Они ждут, что их покормят, да? Я их уже накормил. А, просто они стоят. Как классно, да? Ферма, настоящая ферма. Угу. Заготовленная, видишь, сено. А компания все. А как вас зовут? Александр, Саша. Александр, а вы здесь живете или да. Вы на лето приезжаете? Нет, я тут живу. А. Девятый класс закончу, ага. Потом одиннадцатый, и тогда уже уеду. Куда? Хочу в Екатеринбург, в университет. Какой? УРФУ. А на кого учится? Программиста. Ух ты, угу. Сестра программиста. А у меня сестра в УРФУ училась, а-а. Там же. Классно. А так по хозяйству расскажите, как сложно это вести, не сложно? Ну, конечно, это надо много терпения и труда. И времени. И времени тоже, да. Утром, вечером. Сколько времени в день уходит на хозяйство? С утра родители просыпаются в 5:30. В 8 уже они дома, на работу потом. И вот сейчас вечером. А с кем проще, меньше хлопот? Ты животных? Наверное, с поросятами. Их накормил и все. Едят все подряд, да? А самые прихотливые? Телята, наверное. Телята. Ага. Большой, да, он такой прям? Это вот тоже все ваше, да? Да. Ого. Кроме тебя в семье. Большой. Папа, мама. Угу. Да, две сестры уже в городах. А взрослые. Одна в Кургане, другая в Екатеринбурге. И кто же из помощников останется тогда, если ты уедешь? Придется приезжать. На лет. Вот тяжелый труд, согласен? Ты бы повторил это в своей семье, когда женишься? Нет. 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 Фермером быть не хочешь? Не хочу. Не хочешь? Программистом? Да. Там вот еще так. Напротив, там бык с маленькой, ну не очень маленькой, годовалый ходит. Угу. Вот это тоже наш. Тоже ваш? Вау. Ну вот мы к вам опять пришли. Ходим, всем надоедаем. Всем. Хорошо, если сын уедет, то кто же в помощь-то останется? Сами будем справляться. Как? Будете его говорят, бычок у вас еще есть? Есть. Посмотрим? Ну, пойдемте. Хороший бычок. А вы потом осенью их сдаете как-то, да? То есть, по космическим, куда он будет? Ну, конечно. У вас по заказам или как? Я тут интервью даю, папа. Вот.
Ну вы собачка. Недружелюбная. Он когда на свободе бегает, так дружелюбный. Угу. Говорят же, собака бывает кусачая, в жизни собачьей. Где-то он ходит. Да вот он. А, вот он. Вот он стоит. Нынче. О, какой. Он не побежит на меня? Да нет, он так-то это миролюбивый. Как его зовут? А как его? Гошка? Гошка, Гошка. Ну, с тёлкой он нежится. Это тёлочка годовалая. Ну, он тоже годовалый. А, так они юнцы. Он безрогий, так он миролюбивый такой бычок. Спасибо, что показали хозяйство. Всегда вас рады видеть. Пока-пока. Okay, at the end of a hard day, gotta go to a sauna. Yeah, it's hot in here. Okay, this is some cold water. This is some boiling hot water. And this is where you sit. You can beat yourself with some branches if you want to. Then you can, you know, splash yourself with some cold water. Yeah, let's get the party started. That's right. Доброе утро! Доброе утро! Доброе! Что готовим? Блины, как всегда. Мы любим горячие блинчики. Так что вперед! Заре навстречу! Сейчас будем муку добавлять. Муку надо обязательно посеять, чтобы она задышала. Соды добавить надо. Сначала заводим здесь немножко, чтобы они густоватые были. Так, что мы делаем? Вот, доводим до кондиции блинное тесто. Да, вот у бабы Гали есть хобби, она кроссворды угадывает. Представляешь, какой объем? И она все это угадала. Ничего себе. Ну, почти все. Это Галя вечерами сидит и угадывает кроссворды? Да, представляешь, какой объем этой книжки. Вот одна закончится, она другую покупает. Word puzzles. That's to keep you busy at night. Oh, she guessed them all, which is good. Okay. Нельзя драться. Нельзя драться, мой хороший. Пойдемте. Пойдем. Ха-ха-ха.
Все, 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 успокойтесь. Так, кого будем поить? Курочек. Курочкам это все, курочкам слава. Well, good morning, guys. We are in the village, and it's the second day. We arrived last night. Now, unfortunately, cannot have barbecue at this time of year because there's been a lot of wildfires in Russia, especially in the Urals. The part where I live, this one says Ural, Urals. The thing about magical thing about staying in the countryside is that I get such good sleep, such quality sleep. You know, I guess it's the air. There's hardly any pollution, there's just some agriculture around here. Anyway, let's go have breakfast. She's not the most trusting cat. That's what life in the village teaches you. Don't trust others. Если бы я не пошла кормить птичек, значит, что это? Птичек надо накормить. Готово. Блинчики. Хорошо. Вика, просыпайся. It's 9:15, and Vika is still in bed. Okay, the breakfast starts right now. Finally. Тетя Галя, что у нас на столе? Блины. Все, что есть, то на столе. Каша, сметана, творог, деревенские яйца, а также десерт из Малайзии, дуриан. Black currant, fantastic berries and... It's going to be a delicious pancake. Ooh. Sweet. So Angalia said, if the eggshell is not coming off easily, that means the egg is very fresh. The cats are happy today, they got some cat food. Ушла Алиса. Да? А что зелень? Самый такой тик. Так они очень похожи. We came for the weekend. What do people do for fun in the village besides farming? There's a house of culture. Пойдем. We got invited to visit the local ladies' choir because they knew we'd be coming to visit Angalia. So we happily said yes. Культуры мы ходим уже давно, поем. У нас в начале
была фольклорная эта группа, а потом вот давно уже она образовалась, у нас «Веселая горница». Ходим с удовольствием, потому что очень любим петь, общаться, дарить радость зрителям. Так, скажите, а какая у вас из любимых композиций, которые вы исполняете? Про деревню, лирические именно, вот, про колхозы бывшие, может быть. Ну а чаще всего вот, по нашему возрасту, конечно, лучше петь песни. Мы часто поем, когда собираемся вместе, чаще всего это 50-х, 60-х годов. А они сейчас многие деревни, да, исчезли. И всегда, и вот эти песни, поскольку они душевные, они всегда, в общем-то, ну, всегда за душу берут. И очень мелодичные эти песни. Мы родились здесь, выросли здесь, школу закончили здесь. И здесь сейчас живем. Поэтому, а сейчас деревни, так как приходят, вот многие деревни уже приходят в упадок, и нет которых совсем деревень. Наши еще есть, поэтому мы стремимся спеть про деревню, чтоб не забыли ее. Расставалась казачка в поле у Ростова, обнимала на ветру конника лихого. Ой да, ой да, да ой да, ой да, ой да, да ой да, обнимала на ветру конника лихого. Then they invited us to drink some tea with them. Many of these ladies used to work as kindergarten and school teachers. Дети как данное принимают это. Надо, значит, надо. Мама сказала, значит, надо идти делать. Мы будем петь, мы будем жить, и для любви наполним сердца. Будем друг другу радость дарить, и будем жизни радоваться. Будем друг другу радость дарить, и будем жизни радоваться. Здравствуйте. Хозяйка этого заведения. Прогулка по Дому культуры? Ну да, точно. Расскажи, Надежда Юрьевна, что у тебя тут. Проходите, гости. Давайте. Нашу скромную сельскую библиотеку. There's also a library in this house of culture, as the Russians call it. An equivalent in America would probably be a community center. Not surprisingly, these days it stays empty. Да, запах газет. Конечно, бумажные. О, веселые картинки, я с ними рос. Вот так вот. Какой год? О, 90-е, это как раз я. Мне было 8 лет было. Конечно, это правда. 96-й год. Ты так кратко снимешь, что здесь? Давай, давай. Угу. А основной контингент приходящих это все-таки молодые. Все-таки люди? Дети. Все-таки дети, особенно начальные классы. Ну, старшеклассники не так. Уже все, да? Да. I was super excited to see a corner of tolerance in this local library. Not something you can expect to see these days in Russia. А там вот нет, вот это читали, там книжные. Книги. Стеллажи. Не, ну молодцы. У вас какая численность населенного пункта вашего? Сколько? 900. Чего 900? Человек. Всего? 930 с чем-то. Это меньше тысячи, и вы такой... Да, вам просто надо это... Медаль давать. Чего? My dad quickly joined a local pool club. This is what the guys do for fun. Здравствуйте, целая бригада. Целая бригада, да. Тут тонко же. Я снимаю камеры. Скрытая. Вас снимает. О, молодец. Yes. Камеры.
Это потому что камера, я смущаюсь. Сейчас, валите. And this behind me is the summer stage. So on a beautiful day like this, they will go outside and sing and perform for the village. It was a hot day, so my dad and I decided to go swimming in the nearby small lake. It was a beautiful 20-minute drive through the countryside. Говорил казак казачке, на коня взлетая, ты не плачь по мне, моя дорогая. Ой да, ой да, да, ой да. All right, guys, 27th of May, we're in the countryside, and my dad said it's too hot, so he wanted to go swimming. If he goes swimming, I might as well go swimming. Так, ну что, как у нас? Ну, сверху вообще теплая вода, а внизу еще холодная. Did you guys think I wouldn't go swimming? New York City in the house. Let me show you some class, okay? Че, пап, как купание? Супер просто. While we were busy swimming, my mom and Aunt Galia decided to start cooking chicken soup with noodles. I said that's a good idea. Let's see how it went. Так, замешиваем тесто для приготовления домашней лапши. Так, вот яйцо вбиваем. Сколько яиц у нас будет? Два. Два яйца. Ой, какие яркие, желтые, это домашние. Так, мы сейчас их собьем. Сейчас будем муку сюда добавлять. Всегда была домашняя лапша, всегда была дома. Так сделает мама, подсушивает ее, нарежет и в пакет какой-нибудь. И она у нас всегда была лапша, в любое время могли мы сварить суп с лапшой. И оставим минут на 10. Она полежит, потом будем раскатывать. Вот такое вот мы его сейчас оставим. Салфеточкой закроем. И мы напускаем минут 10, полежит. Все. Вот сейчас я их на такие вот малюсенькие сделаю, чтобы вот раскатать такой очень маленький. И на сковородке его подсушить. В детстве мы хлеба практически хорошего не видали. У нас всегда была мука плохая. Он очень плохо пекся. Мама, значит, испекет, сделает тесто, поставит, он вроде выстоится, все нормально. Испекется, буханка сверху, снизу корочка такая, кажется. А внутри просто-напросто тесто. И вот мы, значит, корочки съедали, а тесто отдавали скотине. Так, мы будем готовить курочку сегодня с домашней лапшой. Греем сковороду и на сухую сковороду помещаем приготовленные сочни. Практически их просушиваем. Совсем недолго получается. Ну, чуть-чуть. А тем временем у нас готовится курица. И ребятишки их здоровые. На такую маленькую бегают, едят. Следующее. Теперь мы приступаем к нарезке непосредственно самой соломочки. Видите, какими? Вот такая у нас лапша получилась домашняя. Сейчас мы, она остыла, сейчас можно ее хоть куда. И на хранение можно, и хоть куда. Отлично. Тем временем мы приготовили морковку. Морковка с лучком пассируется.
Ну что ж, все, что мы сейчас напассировали, мы опускаем в кастрюлю. Это вот у нас и вкусным, и очень красочным наш суп. Вот цвет вот таким получается. Красивый у нас будет супчик. Давай, раз, два, три. Я уже должна получиться. Так, ты будешь давай делать? Давай я, да, давай я делаю. А как, так же, что ли? Да. А, давай. Раз, два, три. Он костистый, тяжелый. Strong girl. Все, готовый суп. Мы разливаем по тарелочкам. Сейчас, ребята, подождите. Я выйду. Там морковка. Ну, каждый по своему желанию может. Я сейчас в курочке. Все. Ну как, тетя Галя, хороший суп получился? Очень. Are you hungry? Just yes or no? Yes. Yes, okay. Наваристый. Да? Очень вкусно. Так. Довольные лица везде. Кушают суп. Да, очень вкусно. Да, коров держали всегда в деревне. Было всегда парное молоко. Пили его всегда. И оно в свое время спасало. Спасало даже и от голода, и от холода, как говорится по-русски сказать. Вот. Оно всегда было. И мы им и лечились, и питались, и все было. Молоко, это было молоко. Налейте мне парного молочка, пожалуйста. Да, в деревне. Большую. В деревне это молоко было незаменимое. И мама всегда говорила, что даже вот в трудные годы, если бы не было коров, нам бы было просто не выжить. Ну да. Вот так. А сейчас молоко, любим мы его все. Мы с тетей Галей тут смотрели старые фотографии и вспомнили истории, сколько людей приезжало к ней в деревню из разных частей Союза тогда. Это был и Азербайджан. Тетя Галя, расскажете? Азербайджан, Армения у нас были. Эти молдаване были, значит, эти украинцы, белорусы, вот эти у нас. Галина, что они тут делали? Они строили коровники, как правило, всегда. Ну, у нас вот в деревне, допустим, клуб даже построенный. Я не помню только, чья бригада там строила, мне кажется, белорусы, эти украинцы или белорусы были. Вот они строили, ну, не помню, не буду уже говорить. Вот. А это так, они обычно строили коровники. Эти все хоздворы там, вот здесь у нас строили, чеченцы жили, они, значит, строили гараж этот в тракторном парке там, ну, в общем, вот. Ну, в общем, строители, короче, одним словом, строители. Кто чем запомнился? Какие национальности? Ну, кто? Значит, молдаване вот ходили, они всегда у нас пели, мы с удовольствием их слушали, они всегда уходили, шли и пели всегда. Довольно на такой. Работу с песней. Да, на работу с песней, на обед с песней, с работы с песней. Всегда вот. И бабушки их слушали и говорили, ну, ребята хорошо поют. Голосистые, да. Да. Проголосные песни, они все говорили. Проголосные песни-то у них вот. Они пели на русском или на... Нет, на молдавском. Молдавском. На молдавском, ага. Они. Азербайджане, вот у нас был такой случай, мы ходили на пикник с ними. И они, значит, они приехали, их 5 человек было, и 2 практически не говорили. Но один-то немножко говорил по-русски, один вообще не говорил по-русски. И вот мы, значит, его, ну, учили, конечно, там все. И вот на пикнике мы, значит, запомнился мне этот случай, я на всю жизнь запомнила. Он, значит, девушка там с нами была молодая, она, ну, все тогда еще молодые были. Вот, она, значит, может, он ей понравилась она ему или как, не знаю. Ну, в общем, короче, был такой кадр, как в индийском фильме «Между березками», он ей песни пел на азербайджанском языке. О, как мило. А она смеялась. Ей было так интересно, что такого же у нас в деревне не бывает. А тут так что мило. Молодой человек серенады пел. Да, за ручушку ее, как говорится, за руку брал. И там они, вот, ну, незабываемые просто. Вот, вот это вот на всю жизнь запомнилось. Так что... Обучили его потом русскому языку? Ну, он начал, потом приходил, я торговала в магазине, продавцом была. Он приходил и говорил, здравствуй, Галя. Ну, это на ломаном, конечно, языке, но научили немножко. Вот. Ну, а так что? И армяне у нас жили, и, в общем, короче... Армяне откуда? Чем армяне запомнились? Ну, они 2 года приезжали, вот этот Арам был. Он, значит, это...
первый раз меня пригласили, и я пришла к ним, они стол накрыт. Они накрывали столы по любому случаю. У них, значит, родители, у них день рождения, а они здесь накрывают стол обязательно. Родители у себя дома? Да, да. Они здесь отмечают. Дети у них там дома, они здесь его обязательно отметят. Они обязательно это отметят. У них традиция такая была. И вот я один раз прихожу к ним, у них огромная тарелка намыта травы. Я говорю, у вас что здесь, животные живут, что ли? А потом я начала это пробовать ихную траву. Они едят, и мне тоже захотелось. Я, значит, тут же мясо они всегда готовили, вот с травой. Я, значит, раз попробовала, второй, потом говорю, а мне тоже хочется это. И вот я до сих пор с этой травой расстаться не могу. То есть они привнесли свой... Они, да, вот траву они... Что за трава-то в итоге оказалась? Ну, там вот я сейчас, как знаю, у них кинзапи сначала была, потом этот базилик был, потом еще какая-то была трава такая мелконькая, она наподобие укропа, но это не укроп, я не знаю. Вот. И еще, ну, там много у них трав, они привозили пакетики, сеяли здесь. Когда на розмарин был? Я не знаю. Ну, такой привкус особо. К мясу. Вот, ну, с мясом они делали. Они приезжали, вот я знаю, что он рассказывал, что у него обувная фабрика была в Ереване, и какая-то там, ну, не знаю, какая причина, в общем, фабрика закрылась. И говорит, а нам надо жить. И вот они приехали, у него брат младший его приезжал, потом двоюродный брат у него тут был, потом еще какой-то, ну, в общем, четыре родственника было, и один у них, как бы, их пять человек тоже приезжало. Ну, наверное, обуты были хорошо. Да, я посмотрела на их ботинки. В таких ботинках ходили только в церковь, как мама раньше говорила. Хорошие. Да, обувь очень на них. А какие-то контакты сохранились? То есть вы с ними немножко как-то общались? Ну, допустим, с молдаванами. Вот мы там, один парень до армии еще был, Гриша. Он, значит, это... Ушел, когда уехал, ли они, он ушел в армию, и мне писал письма, служил он в электростали. Вот он оттуда мне высылал, неоднократно письма высылал. Ну, то есть отношения были достаточно дружественными, конфликтов никаких не было. Очень даже. Я считаю, что прекрасные люди, у них столько доброты, ни с кем я ни разу не поспорила, как говорится, никто мне плохого слова не сказал. Очень приятно общаться с ними, со всеми. Где-то что-то они не поняли, они подходят у меня, спрашивают, как, что и как, потому что почему-то мне получалось так, что я первая заводила всегда. Тётя Галя, мне кажется, вы такой положительный человек, поэтому у вас со всеми получается дружить. Не знаю, может быть. Мама, наверное, мне привела это, потому что мы жили в пятистеночке, в маленьком, у нас комнатка, кухня была, а у нас и цыгане останавливались, у нас и водители всякие останавливались, и только кто не приехал, надо кому-то переночевать, идите к Марии Ивановне, может, она пустит. Вот, приходили. Пускали. Пускали, да. А получается, в Советском Союзе люди могли перемещаться свободно по территории, да, в поисках лучшей работы. Да, да. Они вот приезжали вот из Белоруссии, допустим, они приедут, они там густонаселенные же, там, они говорят, работы практически нет, они зиму то переживут, а лето они, значит, то в ту сторону поехали, то в другую. Они, значит, проработали здесь, построили, нам, им спасибо за это, и они заработали деньги, и они опять проживали какое-то время. Ну, так вот было такое. Так что вот... Тетя Галя, это мы про какие годы примерно говорим? Это, ну, то азербайджанцы, армяне? Ну вот, это где-то был 72-й год, вот я вот это хорошо запомнила. Ну и маленькая когда была, они приезжали к нам. А эти молдаване вот у нас были, это было, наверное, 63-й, наверное, 65-й. Вот так вот где-то. Да. А вы где успели побывать? Я-то? Я побыла в Белоруссии, на Украине побыла, на Кавказе побыла. Вот. Так что... Везде хорошо принимали? Ну, вот на Кавказе, в чеченцы, они там, одни, у них как-то они одни хорошо принимают, а другие на нас смотрели сбоку. Вот такое было. Ну, так-то никто ничего, никого, как говорится, не обидел, ничего. Вот, я там ездила в санаторно-курортной путевке, мне давали, вот я туда ездила, на Кавказ-то. Жизнь прошла хорошая. Было у меня и много хорошего. Ну, конечно, всякие были нюансы, но больше было добра. Тетя Галя, а как быть добрым человеком? Как вот, что надо делать? А надо, наверное, любить тех, которые рядом. Вот и все. Я так думаю. И себе не говорить, что я лучше тебя. Вот, да, вот. Это правильно. Вот когда с человеком ты будешь на одном уровне, и у тебя никакой ни вражды никогда не будет, ты не будешь задаваться, что я умею, а ты не умеешь. Вот. Тетя Галя, а могли бы жить, представить, что вы живете в городе? Нет.
Почему? Потому что не люблю вот эту всю суету, не люблю это, когда толпы людей, когда ты ходишь, тебя никто не знает, ты даже обмолвиться словом не знаешь. Не нравится это мне все. Я никогда не поеду, пока возможность, конечно, такая есть. Меня дети звали, но я им сказала, оставьте меня пока здесь, мне здесь хорошо. Так что вот. Не люблю. Вот я даже к сестре ездила в Екатеринбург. Я приезжала туда, и вот эта вот суматоха все кругом. В трамвае едешь, толкучкой из трамвая едешь, столько людей кругом. А в это время, вот последние года я ездила, там опять машины, одни машины, машины. Да. Шум, вот это. Шумно. Людей-то нет, одни машины, машины, машины кругом. И я приехала, я уставала. Угу. Я уставала от этого. А дома у нас так прекрасно. Птички поют, солнышко светит. Все свое, все знакомое. Все мое, все наше. Пошла, здравствуйте, до свидания. С этим обмолвилась, поговорила, как дела, как здоровье. А там нет. У вас же все друг друга знают. Нас кто на улице встречает, говорит, а вы к кому приехали? К Галине. А, Галине, все понятно, все с вами понятно. Значит, вы оттуда. Тут наша семья. Как семья? Все, это все наше. Все мы вместе, где-то и в горе, и в радости, где-то что-то случилось. Мы, значит, где-то что-то, мало ли, придешь к соседу, ага, помоги мне. Ну, бывает, что некогда, или ну, бывает, что откажет. А в большинстве случаев пошли, сделаю. Так мы что? Вчера в гости заходили к ребятам-фермерам, сняли, как корову доят, и говорим, о, хорошо бы завтра, наверное, купить парного молочка. И сегодня в 8 утра уже привезли дяде Гале молоко прямо к дому. Прямо тепленько еще было. Я пейте на здоровье. Да, вот эта банка стоит. Так что пейте молоко, будете здоровы. Да. This village even has a museum. Can you believe that? Millions of years ago, this place was underwater. It was an ocean. That's why they found shark teeth in the area. Later, mammoths were roaming through this part of the earth. The village itself was founded in the 1690s. People were Christians, they worked hard, they started private businesses, and they had large families. For example, look at this family from the early 1900s. The Trifonovs. A huge and hard-working family, and lots of kids. Actually, not that different from what you would find in the US at the time. Это дворянский пистолет 19 века. Ему вообще очень-очень-очень много времени. Как он к вам попал, понятия не имею. But then these commies came and messed up Russia so bad that we can't fix it to this day. Все у нас по истории, видите, революции, коллективизации, которая коснулась, конечно, нашего села. This got me thinking, though. What if Russia never had a communist revolution? What would it be like now? Russia would not have lost millions of its hard-working people during collectivization and Stalin repressions. Russia would probably be something like modern Sweden by now. And the world would be a better place, because China would have never become communist, and communism would never have spread to such remote places like Vietnam, Cuba, and Cambodia. Well, guys, life goes on as usual in the village, but we bring in some changes. And this time we brought this American vacuum system. It's called Rainbow. You may have heard of this. So the story goes like this. My parents have had it for 24 years, and they bought it in the 1990s when it was extremely expensive. You know, a unit like this would go for like $3,000, but then one time they saw it in the classified ads selling for $500 because, you know, the times were not stable, so some people had money, the next day they didn't have money, and they thought they couldn't pass on a deal like that, so they bought it. And it's been serving them perfectly for 24 years. It's using water for filtering. So let's clean this house. All right, guys, let's get dirty. Тетя Галя, сейчас будет все очень чисто. Hello. We did a little bit of cleaning. I think it's time to change the water. Ooh, that doesn't look good. So this is what we have after about 10 or 15 minutes of cleaning. And I'm not making this up. It doesn't look very nice. All right, we're gonna show you a trick. We're putting this pillow into this big bag. Okay, now we insert in this nozzle. And now we turn it on the vacuum cleaner. Now look what happens. It's shrinking.
It's shrinking. See, the air is going away. Wow, there is no air. It's becoming firm. It's firm. See? Wow, this is what happened to the pillow. What did you do, Mom? All right, now we're going to take this pillow outside so we can instead get some fresh air. Now it's going to be breathing. Fresh air. Fantastic. Look at this. All right, guys. Thanks for watching. I hope you enjoyed my countryside trip, and I hope you enjoyed the music as well. Well, stay tuned, and also don't forget to subscribe to my other channel, Cold Vision. I will have a lot of videos coming up from my recent trip to Cambodia and Kuala Lumpur. Stay safe. Bye-bye. И далекою березовой роще распустится первый весенний цветок, и я загадаю желание попроще. Окрасится небо багряной зарею, и вечное солнце над миром зайдет, и белая птица взлетит над землею, и Божье прощение принесет, и белая птица взлетит над землею, и Божье прощение с небес принесет.